Продовження. Я впродовження того, що сказав Ігор Іванович, таке запитання. Тобто, у нас є план економічного розвитку, ситуація дуже складна. Да? Але от, у нас в місті було закуплено 100 контейнерів да, сміттєвих і закуплення вони були в місті Херсоніч. Я так розумію, що там колонія, і там за рахунок того, що е, ті люди, які там живуть, працюють за харчі, то ціна можлива і нижча. Але в нас у місті є маса підприємств металообронних, да? які могли б виконати цей заказ. І там сума хотіли велика, десь близько 100 тисяч. Але це ж таки ми підтримали в наших местных виробників, и это как раз было той плату программу Закон про закупили Ну, тендер. Что? Участвовало 10 компаний, они выиграли. Ну, как мы на это можем влиять? Люди да, Ну, тендерная... То есть то, что у нас было не тендерно, мы поддерживали в Вот Так, Сергей Иванович? Да. Корона, вот, вот нонсенс. Понимаете? Сто, а сто сколько? 105 контейнеров мы закупили, как раз, стоимость Херсонского контейнера, на который завита на на а 100 тысяч. И на какую сумму? <связывающую> <связывающую> ну, чуть-чуть больше 100 тысяч. Мы тоже были удивлены результатом, но это торги, это конкурс. И мы, кстати, ездили с Владимиром Ивановичем в управление администрационной э -э службы эти услуги у нас в нашем Харькове, и тоже не возмущаются, люди добрые, ну вы, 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 принимали участие и нет проблем. Они предлагают масса услуг по контейнерам, скамейки, парковые, ограждения декоративные. К сожалению, я на это повлиять или кто-либо.